Всем привет! Рад видеть вас на своем канале. В этом видео я хотел бы рассказать, как можно очень быстро и несложно устранить скрип пола. Что нам для этого понадобится? Нам понадобится дрель или шуруповерт, саморезы, бита. Значит, прошу обратить внимание, какие нужны саморезы. Значит, нам нужны, вот я использую саморезы вот такого типа, по дереву. Обязательным является то, что резьба должна быть не до конца шляпки. Вот такой саморез для этого не годится. Он не сможет подтянуть доску к лаге, прижать ее. То есть используем вот такие саморезы на 60 или на 70 миллиметров. Способ этот очень простой. То есть это может сделать любой мужчина, парень, там, я не знаю, даже любая женщина, мне кажется, может это сделать. Многие, значит, там как-то сверлят дырки, загоняют монтажную пену под пол. Я предлагаю использовать этот способ. Я уже многим людям делал это, все остались довольны. Практически на 95% позволяет избавиться от скрипа. Значит, когда, например, у нас доски, да, все ясно, например, да, видно, куда закручивать саморез. Но что делать, если у нас на полу ДВП? На полу ДВП задача, например, у нас стоит постелить линолеум или ламинат, скрипят полы, нужно протянуть. Как найти лаги? Значит, что я делаю в такой ситуации? Значит, здесь я уже нашел, где у меня лежит первая лага. То есть видим, да, вот направление доски. Но строители обычно доску всегда ложат по свету, значит, вдоль. Значит, лага лежит у нас вот так поперек. То есть как мы ищем лагу? Вот здесь, то есть вот я ее нашел, она у меня от стены получилось 20 сантиметров. 20 сантиметров. Как найти лагу? Берем дрель или шуруповерт с тонким сверлом и начинаем сверлить в предполагаемом месте. Значит, как определить? Вот мы, например, сверлим, например, да, с определенным усилием, да, сверло заходит в дерево. Если, например, после, доска, например, на 30, да, у нас половая, например. Например, если после, например, 3 сантиметров сверло легко проваливается, значит, под полом лаги нет. Если же дальше сверло идет с таким же усилием, значит, мы попали на лагу. То есть сверлим дырочки, вот я сверлил, искал. Значит, вот здесь у меня попала лага. Значит, с одного конца комнаты отмеряем. Уходим на другой конец комнаты, там также ищем лагу. Берем длинную ровную там линейку или брусок какой-то там и проводим линию. Дальше все очень просто. Обычно лаги располагаются на расстоянии 45 сантиметров. Вот как у меня и получилось. Следующая метка у меня получилась. Как раз 45 сантиметров. Тут 44-45 сантиметров. Я искал здесь лагу, и также на 45 сантиметров у меня попала лага. И все очень просто. Даже также от той предыдущей нашей отметки отмеряем 45. Не обязательно 45. Это обычно 45, но может быть на 50. Как там строители положили. Также находим, где наша лага, и почертим линию. И так по всей длине комнаты находим все лаги, чертим линии. Дальше все очень просто. Берем дрель. И по нашим линиям, да, вот здесь, например, я уже пол протянул. И, например, через 8-10 сантиметров, например, сверлим. Рекомендую обязательно перед заворачиванием самореза сперва просверлить тонкую дырочку сверлом. Например, я сверлю, у меня сверло 2 миллиметра. Для чего это делается? Для того, чтобы саморез там не пошел, куда бы ему захотелось, а точно бы зашел так, как мы просверлили. Все, сверлим дырочки и протягиваем, ставим биту
И протягиваем наш пол. То есть вот видно все мои линии. Вот, протянул пол. То есть пол этот скрипел очень сильно скрипел. Сейчас вот я по нему схожу, нет ни единого скрипа. То есть, ну если после протяжки где-то так ножкой попрыгали, ага, скрип есть, можно добавить. Вот здесь, например, у меня был скрип, я почаще добавил саморезы. Вот. Можно изначально почаще добавлять. Вот, кому не жалко. Вот так протягиваем пол. Все, у нас ДВП ровненькое, все хорошо. Протянули, все, можем стелить ламинат или линолеум. Ну, как бы вот такой способ. Так, ну, буду очень рад, если это кому-то пригодилось. Вот, как бы на этом все. Смотрите мои видео, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!